Это студия «Радио Свобода», программа «Донбасс. Реалии». Я Алексей Мацука. Приветствую вас. Группировка «Донецкая Народная Республика» прекратила обмен пленными. Это связано, как говорят лидеры политического крыла сепаратистов, с тем, что якобы нарушаются Минские соглашения. В частности, один из спикеров организации ДНР Денис Пушилин заявил, что его группировка настаивает на формировании так называемых рабочих групп, а именно по вопросам экономики и восстановления. Следующая группа в отношении беженцев и гуманитарного содействия по конституционной реформе и выборам по безопасности. Что касается обмена пленными, то по версии сепаратистов как раз группа по гуманитарным вопросам должна заниматься этим, этой проблемой. Сегодня поговорим о том, что происходит с обменом пленными как с украинской стороны, так и со стороны пророссийских сепаратистов с Олегом Котенко, который представляет волонтерскую организацию «Патриот». Добрый день, спасибо, что нашли время Добрый для день. «Радио Свобода». Олег, скажите, сколько сейчас пленных на территории Донецка находится и Луганска? Ну, мы говорим за оккупированные территории. То есть, как бы пленные находятся не только в Донецке, в Луганске. Они находятся и у полевых командиров, которые, в принципе, находятся в разных городах. Снежной, Лавайск, Комсомольск. Ну вы цифру можете сказать, да, сколько сейчас б... граждан Украины в плену? Ну, граждан Украины, мы включаем туда и, во... и военнопленных, и гражданских, и волонтеров. Это больше тысячи. Скажите, а почему мы используем слово «пленный» при условии, что, в общем-то, войны-то и нету? ну, скажем так, тот, кто бывает на линии фронта, он реально понимает, что это все-таки война и не какая не террористическая операция. А группа «Патриот» ну практически там, ну ежедневно бывает там и мы для себя почему-то выбрали этот термин «военнопленные», потому что они попали э, в процессе военных действий. Хотя по большому счету по законодательству они являются заложниками. То есть, как бы, ну. Мы о, том, так... о том, как как раз проходил. Обмен пленными или заложниками, как угодно можно называть. Снял небольшое видео наш корреспондент Виталий Сизов, недалеко от границы города Донецка. Давайте смотреть. Скажу одно: это хороший шаг, это хороший позитив. Это говорит о том, что процесс сдвинулся и возможно продолжать наращивать эти обороты. Мы забираем людей, которые 8 месяцев находились в плену. По, по всей вероятности, то есть, как бы сработало что-то человеческое, которое не, не чуждо даже скажем так, людям на той стороне. На данный период времени мы знаем, что более 200 человек, мы знаем их местоположение на данный период времени, и мы можем спокойно вести переговоры, указывая места, где находятся наши военнопленные, включая полевых командиров, ЛНР то, и... думаю, здесь, чтобы... У нас было с двух ну, наша группа там, думаю, будет. Не, хоть мы с разных бригад, ну Друг за друга и переживали, и поддерживали, и морально, и физически. Я морально не знаю. Ну, морально. Ты укроп там что нибудь Ты фашист, ты пришел на нашу землю, ты пришел. Я шахтер, ты пришел, у меня шахтера убивай. так все. в городах вы были? В Снежном сначала, потом нас перевезли в Комсомольск. Потом вот на Донецк. Вот. И еще какое-то количество людей находится, то, которых мы не знаем местоположения. Вот. Вероятнее всего, они где-то находятся у вот таких же полевых командиров, как, которые не подчиняются на данный период времени э, власти ДНР-ЛНР. Э, даже допускаем, что многие из них находятся в Российской Федерации. Предположительно, Северный Кавказ. Вы на видео говорите, что предположительно люди находятся, наши граждане, жители Донецка и Луганска на Северном Кавказе. Как такое возможно? Что они там делают? Их туда вывозят для чего? Ну, в принципе, мы помним, да, как начиналось все это самое начала, сколько у нас здесь было кавказцев, дагестанцев, чеченцев, тех, которые приехали воевать на сторону ДНР. Большая часть из этих людей они, это участники первой и второй чеченской войны, то есть как бы. А на тот момент это было работорговля очень развита, то есть как бы в, ну, в тот момент. Я допускаю, и мы, мы начинали допускать и даже предполагать, и имели какие-то определенные факты того, что чеченцы, уходя, уходя так на, скажем так, на ротацию, забирали с собой много наших военнопленных. Они их используют как бесплатную рабочую силу. То есть и даже находясь сейчас в Донецке, то есть как бы многие из них выходят к нам на связь, им удается выходить на связь к родным, а родные связываются с нами. Их используют как бесплатную рабочую силу. Правильно ли я понимаю, что в общем-то официальной статистики о количестве заложников у государства на сегодняшний день нет? Нет. Очень, очень сложно говорить о заложниках, о живых, или о погибших, потому что как бы, действительно официальной статистики такой нет. Особенно затруднение идет с гражданскими лицами очень много в период с апреля, май, июнь месяц пропадало людей в Горловке, в самом Донецке. Ну, на сайте мэра Донецка до сих пор есть раздел, куда можно обратиться и повесить фотографию пропавшего. Да. Но я смотрю так за год, особо список не поменялся. Дальше. Почему мы точно не знаем количество? Ведь на стороне наших добровольских батальонов воевали люди, те, которые были неофициально устроены. Это просто приходили люди э, в готовности защищать свою родину, им выдавали автомат, э, записывали на какой-то бумажке его фамилия, имя, отчество, он ходил в бой и больше оттуда не возвращался. То есть, и когда становится вопрос, э сколько у вас пропавших, то их оказывается в половину меньше, потому что многие были просто не оформлены. Это такие Айдар, это Азов, ну, многие наши папы. Ну, и это не говоря еще о гражданах Украины, которые непосредственно пострадали внутри Донецка. Ну, конечно, от, конечно. Всего этого вооруженного конфликта. Скажите, а насколько реально на сегодняшний день понять ситуацию, кто же все-таки нарушает минские соглашения? Украина или представители группировок ДНР и ЛНР? Потому что согласно минских соглашений обмен пленными заложниками должен продолжаться все время. В итоге мы видим, что ДНР приостановила со вчерашнего дня согласно слов одного из лидеров политического крыла днр пушили на этот обмен а что украина делает для того чтобы возобновить этот э, этот процесс или же все-таки это всех устраивает тогда все получается нарушают все ну я сразу вам скажу э, в минске 1 и в минске 2 э, одним из пунктов было обмен военнопленными так называемыми всех на всех эта формула она априори не может работать Потому что сколько находится наших граждан на той территории, мы точно не имеем количества, и сколько их них по по данным их находится на нашей территории, они тоже не знают. Поэтому, когда мы говорим всех на всех, это мы должны точно знать. Тысяча с нашей стороны, полторы тысячи с них стороны. Мы да, должны все согласовывать эти списки и только тогда провести этот обмен. Что происходит на, на сегодняшний день? На сегодняшний день, когда мы говорим всех на всех, а забираем всего там, 150 человек, там, 140 человек, это в принципе не всех на всех. Даже в эту формулу это не укладывается. Опять-таки, Украинская сторона пытается как бы э, со своей стороны э, все-таки выполнить условия, отдать их всех, тех, которые находятся на нашей территории. Э, та сторона говорит, ребята, кого вы нам отдаете, мы не знаем, кто это. Вы нам отдаете там, там бабушку какого-нибудь там сепаратиста, который стоял там на баррикадах в городе Славянске, грубо говоря. Говорит. Ну, как бы, они очень возмущаются этим. И э, уже тогда уже было понятно, что всех на всех не получится. Значит, этот пункт, он уже, ну, как бы, не, не может быть, как бы, выполнен на данный период времени. Но это не самая главная проблема. А какая проблема? Самая главная э, проблема, это все-таки в переговорщиках. Э, Почему-то от Украины выступает товарищ Медведчук. Я, ну, вообще, то есть, как бы в Украине как будто бы нет людей, которые могли либо там наладить контакт с той стороны. Ну вы же выступаете перед... А, мы, мы выступаем, да, действительно. Вот мы, мы выступаем. Вот будика мы показывали, мы, да, показывали, да. Этого, вот мы да. выступаем, мы освобождаем, действительно, это есть. Но мы не выступаем как государство Украина. А, и наша сторона заявляет, что у нас единственный переговорщик, товарищ Медведчук. И та сторона заявляет, что тоже он, то, у них единственный а, переговорщик. Мы делаем то, что мы да, должны делать. А, наша волонтерская организация освобождает достаточное количество, даже без обмена. Когда Петр Алексеевич Порошенко, наш президент, объявил о том, что после Минска-2 было освобождено 140 человек, он заблуждался, потому что их было освобождено на 56 человек больше. То есть почему-то то, что освободили мы без обмена, не вошло в официальную статистику. Олег, скажите да. честно, да. какая мотивация у вас этим заниматься? Я так понимаю, вот вы в Киеве в форме ходите, да? То есть вы где-то же должны работать, получать деньги. Откуда у вас деньги? Просто почему я спрашиваю? Некоторые говорят, что вот как раз обменщики, как вы, деньги просят за это. Это правда или нет? Ну, смотрите, это действительно такая большая тема, такая большая проблема всех, всех этих обменных процессов. Я отвечу вам на, на первую часть вашего вопроса. Я состою в отделе при министерстве обороны, который занимается военнопленными. Это то, то, что касаемо. И они ну, вам платят зарплату? Они платят зарплату. Uh -huh. Да, да то зараз... Естественно, эта группа была создана э, намного раньше, чем появился этот отдел. И я являюсь ее координатором данной этой группы, и поэтому ну, я не могу бросить ребят, потому что их большое количество работают. Значит, за что живут эти люди? Все-таки за какие-то определенные пожертвования. Ведь есть люди бизнеса, которые все-таки дают нам возможность двигаться, передвигаться, заправлять наши автомобили. Более того, волонтеры нам эти автомобили дарят. Угу. Вот. А что же касаемо вот этого э, второго второй части вашего да. вопроса, значит э, в одной статье, в одной из статей я писал, что у нас есть проблема. Но вы, наверное, говорите о новой газете да, и новой интервью газете. Мусафировой. Да, да. да Мы да. его все читали, и зрители да. тоже могут ознакомиться с этим текстом. Да. И вы там сказали, что есть мотивация материальная у некоторых людей заниматься обменами, потому что это все-таки финансово привлекательно. Да, да. На каком-то этапе это было действительно действительно. Так, то есть, как бы многие занимались этим, почему? Потому что можно было у людей есть горе, и они в готовности вложить любые деньги, те, которые попросят якобы боевики на на той стороне. Якобы, якобы, угу. потому что, к слову, вам скажу, что там очень жестко наказывается, по крайней мере у официального ДНР и ЛНР, вот эта позиция, когда за пленных хотят брать деньги. Там вплоть до, до расстрела. Мы знаем такие моменты, когда людей расстреливают за то, что они брали... Внутри день. ДНР. Внутри ДНР, да. Там жестко с этим борются. И вот как бы вот э, на, мой, ну, на мое усмотрение, это правильное решение вопроса. То есть ну, не, не убивать людей, конечно, а то, что все-таки такая... Борьба наказание, как-то. Наказание. Да, на нашей же, на нашей стороне. То есть такое наказание вообще не существует. То есть Но у вы... нас правовое государство, у нас нет смертной казни. Нет, я не опять-таки говорю не не смертной казни. Я вообще говорю о том, что все-таки такие моменты даже наказываться. Если вы смотрите уже много по каналам после моей статьи, я смотрю, как бы все таки люди подхватили. И СТВ там выпустила программу Инсайдер, где она указывает и с доказательной базой, что все таки это возможно в Украине. И это это возможно, это что вы имеете в виду? в Украине за обмен это возможно. Там была Елена Васильева, там была ржавский то есть это те моменты, которые уже были доказаны Мы по специфике своей мы общаемся с родными. И родные нам очень много жалуются на то, что вот такая ситуация. Но происходит. вы деньги не берете? Нет, ну естественно мы не берем. Но пожертвования принимаете? Э -э Но ну, пожертвования у нас нет ни счетов, у нас нет ничего. То есть, что а что как уже... эти пожертвования вы принимаете? Просто так, люди нам дали mm -hmm. талоны на топливо, и мы считаем, что это... Хорошо, давайте посмотрим да. еще один ролик, снял его Сергей Горбатенко. Он также посетил один из блокпостов, где происходил, наверное, на сегодняшний день последний обмен пленными. Вместе с волонтерами из группы по освобождению пленных «Патриот» едем на последний блокпост под контрольной силам АТО. Он расположен в районе города Марьенко. Отсюда до Донецка не более 30 километров. Здесь проходит операция по освобождению заложников так называемой ДНР. Переговорщик в Донецке пробует договориться об освобождении пленных. Количество и имена пока неизвестны. Ожидаем. Участники группы «Патриот» рассказывают о мошенниках. Люди пытаются заработать на чужом горе. Требуют деньги с родственников бойцов, которых иногда и в живых уже нет. Очень много мошенников находятся в местах столь отдаленных. То есть это зоны, тюрьмы. И в последнее время было выявлено в Днепропетровской области группу лиц, которая находилась в зоне, в одной из зон и таким образом пытались выманить деньги с родственников, чьи ребята уже давно захоронены и погибли. Пока мы ожидаем на блокпосту, в Донецке идут переговоры. Телефон координатора группы «Патриот» не замолкает. Звонят матери бойцов, которые попали в плен. Так что давайте, я не знаю, ну что там, какую пусть молитву прочитаем. Ну что, ну давайте так, чтобы это было сегодня. Мы чекаем тут. Ну наконец-то! Со стороны Донецка движется машина с переговорщиком. Он привез из плена волонтера Василия Казака. Казак искал пропавших солдат и сам пропал. Говорит, в застенках еще много народу. Много волонтеров, много солдат, много просто попавших людей, неизвестно почему. Василия Казака освободили 2 апреля. 6 апреля на свободу вышли 16 украинских солдат. Их ни на кого не обменивали. Просто освободили. В ДНР заявили, что пленных больше нет. Но освобожденные заложники говорят другое. Дарья Морозова сказала, что такая пиар-акция прошла, что Украина полоненных не отдает, они не выполняют своих обов'язків. А мы вас отдаем просто так. І каналу BBC вона заявила, що на території Донецька вже українських полонених немає. Це брехня, це брехня на прямому місці. Там ще дуже багато полонених. Тех, что мы знаем, ті, что я знаю, это 33 еще одного, 34 человека. Сколько мы не знаем, это взагалі нікому никому не відомо. Сергей Горбатенко для Донбасс Реалії Радио Свобода. Что государство может предложить в качестве компенсации людям, которые идут волонтерами на фронт помогать, их берут в плен, где-то держат по 8-9 месяцев, как мы знаем, какая-то программа есть вообще помощи? Ну, очень часто я обращаю внимание, что делается акцент на тех волонтеров, которые что-то на фронт возят, то есть там гуманитарную помощь, там помогают нашим военным, то есть как бы и очень редко мы встречаем, даже я вообще не встречал того, что говорят о тех волонтерах, которые, ну, как бы пытаются что-то помочь непосредственно ну, в, в освобождении. Я так знаю, что там уже есть законопроекты, уже находятся э, в Верховной Раде, то есть как бы уже многие писали, то есть каким образом волонтеров нужно будет, ну хотя бы придать им какой-то определенный статус. Для того, чтобы, ну, в случае чего, вы, чтобы вы понимали, очень часто мы... Попадаем... Ну, волонтерам, да, а я имею в виду все-таки жертвы плена, жертвы вот этого за, заручности. Да, по, пока такого нет. Сейчас, на данный период времени, при Комитете национальной безопасности и обороны создается совет, который и будет заниматься наработкой законопроектов, как раз-таки по реабилитации наших военных и волонтеров, которые, ну... Побывали в плену. То есть на данный период времени пока ничего в царстве нет. Последний вопрос: Олег, скажите: да. по мере вашего общения за судьбы людей, которые остаются сегодня в качестве заложников, вам же приходится, наверное, общаться с представителями вооруженных сепаратистов. Как происходит это общение? В какой эмоциональной атмосфере и обстановке? Ну, э, я вам так хочу сказать. То есть, как бы, я лично не веду переговоры э, непосредственно с той стороной, потому что для них я враг. Э, они меня считают, то есть, как бы, на тот момент, по крайней мере, Славянские считали меня там правым сектором, там обклеивали э, столбы моими фотографиями и искали меня то есть как бы с ними очень сложно у меня шел бы переговорный процесс в нашей группе существует группа переговорщиков которые не просто разговаривают в телефонном режиме а еще и пересекает границу днр и заходит на на ту сторону они иногда бывает как вы говорите эмоциональные разговоры в основном это происходит с полевыми командирами то есть как бы те которые не представляют официальную днр лнр с ними, конечно, бывает, приходится и поматюкаться в телефонном режиме нашим переговорщикам. Вот. Но тем не, менее, тем не менее, для нас не важен прием, важен результат. Результат этих эмоциональных или же довольно-таки таких нормальных разговоров, то есть становится освобождение наших ребят из плена. Вот. Поэтому тут бывает и так, бывает и так. Но за последние 8 месяцев работали 9 нашей группы у нас уже сложились определенные отношения э, с той стороной, с теми людьми, которые ответственны за э, обмен военнопленными или за возврат, есть, или за освобождение э, людей. И поэтому я же говорю, что сейчас более-менее проходят разговоры нормально. То есть мы как минимум имеем понимание, но ну, в отличие от э, того, что там проводит товарищ Медведчук, я не знаю, почему у нас так происходит. Спасибо за участие сегодня в студии Радио Свобода. Я напомню нашим зрителям, Олег Котенко, представитель волонтерской группы ⁇ Патриоты ⁇ был сегодня гостем Радио Свобода, и программа была посвящена проблеме с обменом украинских пленных на пленных, которые считаются представителями незаконных организаций ДНР и ЛНР. Если вы хотите найти этот выпуск программы и не успели его посмотреть полностью, то заходите на сайт радиосвобода.орг, там есть архив, и вы сможете найти все выпуски за весь период выхода в Донбасс Реале. И также подписывайтесь на Facebook, Twitter и Одноклассники, везде в этих социальных сетях есть наша страница. На этом все, до свидания.